ಕೈಜಾ ಕರಿದ್ದ Пирожами, а на поле как надо. Если мимо, да заехали до дыма. Дома ли хозяюшка? Дома, дома. Как желает календарь Вам здоровья и добра. И удачи, и достатка в наступающем году. Спасибо большое. Смотрите, ребята. Разрешите постоять Я до коляски рассказать? Конечно, разрешаю. Выходите, кто читает коляски. Ну давайте начинаем. Так, начинаем. Пошла коля, на конури изворот, парусом посреди волн. Остановимся, остановимся и поклонимся. Уж ты тетушка, подай, ты бедушка подай, ты подай нам пирог, с рукавишку чтоб широк. Ты начинку не ломай, ты пирог давай. Не дашь подружки, получишь по макушке. Не дашь пирога, уведу корову за рога. Подай сына, защищай. Да а все собирает, мешок все складывает. Сейчас ребятки нам подадут угощение, а я буду подать. опять на столе пирогами, а на поле стаканами. Ехали мимо, да заехали до дыма. Дома ли хозяюшка? Дома. Дома. Да. Как желает кандидат, вам здоровья и добра, и достатка, и богатства в наступающем году. Спасибо. Разрешите постоять, до да коляски рассказать? Дай что-то сдобненько. Или хлеба в умоток, или сахар кусок. Как на улице мороз подмораживает нос, не вели долго стоять, вели скоро подавать. Открывайте сундучок, подавайте пятачок, хоть блин, хоть сало пили. Ребятки, видите такой? Я все ношу ну, ну, да, Я в складываю я мешок, в мешок. С пирогами Ехали мимо, да заехали до дыма Дома ли, хозяюшка? Дома Как же давает Вам здоровья И добра И богатства И достатка В наступающем году Спасибо Ой, какая красивая калита Разрешите постоять? Да, колядки рассказать Пожалуйста Дай коляку почешать, Светлый Петри, дай вареник, Ложечку каши, кольцо колбаски, это мало, дай кусок сахара, заехали до дыма. Дома ли, хозяюшка? Дома. Как желает Калида. Вам здоровья и добра, и богатства, и достатка в наступающем году. Разрешите постоять, да, колядки рассказать? Обязательно хотим послушать два калядки. Каледа, каледа, на ради тетя готова Еще, еще. Спасибо.